Вы даже не представляете, на что способны некоторые домашние питомцы. Сегодня я расскажу вам о случаях, когда наши пушистые друзья превращались в настоящих зверей. В этом ролике вы узнаете о невероятных и, откровенно говоря, жутких происшествиях, которые оставляют без слов. Эти истории перевернут ваше представление о преданных любимцах и заставят посмотреть на них под новым углом. Готовы по-настоящему удивиться? Давайте погрузимся в мир неожиданностей и выясним, на что могут быть способны наши четвероногие друзья. Как выбрать подарок на 60-летие жены? Что-то особенное, что останется в памяти навсегда. Но мало кто мог предположить, что одним из таких подарков станет маленький верблюжонок. Именно такой сюрприз преподнес своей супруге Пэм Уивер ее муж в 2007 году. Семья Уиверов жила в Австралии и всегда питала особую любовь к животным. Их ферма приютила коз, кенгуру и кроликов. Австралия известна тем, что на ее просторах обитает огромное количество диких верблюдов, завезенных сюда в XIX веке в качестве транспортных животных. Сегодня по австралийским пустыням бродит свыше 1 миллиона одногорбых верблюдов. Однако история с верблюдом, подаренным Пэм, обернулась трагедией. Животное сбросило женщину на землю и затоптало ее насмерть. Стоит отметить, что Пэм заботливо ухаживала за верблюжонком практически с первых дней его жизни. На момент трагедии животному исполнилось всего 10 месяцев. Ранее верблюд уже проявлял признаки агрессии, топча домашних коз семьи. Специалисты предполагают, что такое поведение могло быть связано с началом полового созревания животного. В 2011 году мировую прессу облетела новость о трагедии, произошедшей в Южной Африке. Фермер Мариус Элс стал жертвой своего любимого бегемота по имени Хамфри. Несколько лет назад Элс спас Хамфри, когда тот был еще маленьким теленком во время сильного наводнения. Однако спустя годы питомец неожиданно напал на своего хозяина, что привело к его смерти от множества ранений. До этого инцидента Хамфри неоднократно демонстрировал агрессивное поведение, уничтожая скот партнера Элса по бизнесу. Многие знакомые и друзья фермера предупреждали его, что рано или поздно бегемот может стать причиной несчастного случая. Гиппопотамы считаются одними из наиболее опасных животных Африки. Ежегодно они убивают больше людей, чем слоны, львы, леопарды и носороги вместе взятые. В 2009 году произошло трагическое событие. Гималайский медведь по кличке Тедди убил свою хозяйку. Супруги Келли Энн и Майкл Уоллс проживали в Пенсильвании, где Майкл занимался торговлей экзотическими животными. На момент происшествия лицензия на содержание этих животных у пары уже закончилась. У супругов было множество разнообразных животных, включая льва, тигра, ягуара, леопарда, сервала и самого Тедди. Трагедия случилась в одной из воскресных вечеров, когда Келли Энн занималась уборкой клетки медведя. Она пыталась отвлечь животное, подбрасывая ему корм, но внезапно медведь набросился на нее. Женщина вырастила Тедди с раннего детства. Однако медведи становятся особенно опасны, достигнув 4-летнего возраста. Несмотря на многолетнее проживание рядом с людьми, эти животные остаются дикими и непредсказуемыми, и их невозможно полностью одомашнить. История Марка Фёгеля, 30-летнего жителя немецкого города Дортмунда, напоминает сюжет из фильма ужасов. Его квартира была буквально переполнена насекомыми, создавая атмосферу, которая могла бы стать декорацией для страшного кино. Этот случай получил широкую огласку благодаря популярному шоу «1000 способов умереть», которое вел известный актер Рон Перлман, сыгравший роль Хеллбоя. По сообщениям, Марк Фёгель был укушен ядовитой черной вдовой прямо в своей квартире. Яд постепенно проник в организм, и вскоре молодой человек скончался. Из-за его замкнутого образа жизни никто не заметил пропажи Марка, пока невыносимый запах из его квартиры не заставил соседей обратиться в полицию. Когда полицейские вскрыли дверь, им предстала ужасающая картина. То, что осталось от Марка Фёгеля, доедали змеи и рептилии, жившие в его доме. Есть версия, что это выдуманная история для привлечения аудитории ток-шоу. Несмотря на то, что в 2004 году все английские и американские средства массовой информации перетерли эту историю вдоль и поперек, не было представлено никаких настоящих доказательств, чтобы подтвердить или опровергнуть ее.
Ал Эйбл, житель Восточного Иллинойса, содержал у себя несколько экзотических животных, среди которых был африканский лев. Хотя обычно он действовал осторожно, однажды произошел трагический инцидент. Во время чистки большого вольера, где жил лев, Эйбл допустил фатальную ошибку. Он не запер дверь второстепенного вольера, куда временно поместил льва перед входом в основной вольер. Детали произошедшего остаются неясными, но известно, что, вернувшись домой вечером, жена Алла обнаружила льва свободно гуляющим по участку, вместо того, чтобы находиться в загоне. Поняв, что случилось нечто серьезное, она незамедлительно вызвала полицию. Прибывшие сотрудники обнаружили растерзанное тело Эйбела и вынуждены были убить льва. В сентябре 2004 года в городе Цинциннати произошла трагедия, также связанная с содержанием экзотических животных. Женщина, увлекающаяся рептилиями, держала в своем доме несколько ядовитых змей, некоторые из которых были запрещены законом штата Огайо. В день труда она подверглась нападению одной из своих ядовитых гадюк. Несмотря на тяжесть укуса, женщина смогла добраться до больницы, но ее состояние стремительно ухудшалось. Через 3 дня она скончалась от последствий отравления. Когда представители властей совместно со специалистами-зоологами из зоопарка Цинциннати прибыли в дом пострадавшей, они обнаружили там 9 ядовитых змей и 2 аллигаторов, а также ряд других экзотических рептилий. Волкопсы, гибриды волков и собак, разрешены к содержанию в качестве домашних животных во всех штатах США и Канаде, хотя в некоторых регионах власти настоятельно советуют воздержаться от их разведения. Определить точное соотношение волчьей и собачьей крови в каждом конкретном случае сложно, поэтому предсказать поведение этих животных бывает крайне трудно. Сандра Пиавезен из Пенсильвании на собственном опыте убедилась в этом. Она вырастила 9 волкопсов, считая, что они любят ее безмерно. Однако в июле 2006 года ситуация вышла из-под контроля. Стая напала на Сандру и жестоко растерзала ее. Норману Бавальде, жителю Саутволда, провинции Онтарио, Канада, было 66 лет, когда его жизнь трагически оборвала собственная тигрица. Члены его семьи обнаружили его искалеченное тело в одной из клеток с тиграми на его участке. Никто не видел, как он вошел в клетку, поэтому причины нападения остались загадкой. Для Нормана это был не первый неприятный опыт общения с тиграми, которых он держал у себя дома. В 2004 году на его территории 10-летний мальчик был разорван тигром, когда пытался сделать фото с животным. После этого инцидента местные власти приняли закон, запрещающий содержание экзотических животных в частных домах. Однако Норман оспорил решение суда и смог оставить себе 5 крупных кошачьих. Интересно, что Норман Бавальда возглавлял Ассоциацию владельцев экзотических животных Канады, организацию, активно выступающую за право граждан держать диких животных в качестве домашних питомцев. Жители Флориды Джерен Хэр и Чарльз Дарнелл были осуждены на 12 лет лишения свободы после того, как их 3-метровый тигровый питон был найден в кроватке их 2-летней дочери, которая задохнулась. Пара настаивала на том, что питон был безопасным на протяжении 5 лет владения им. Однако отсутствие надежной крышки на вольере и использование простого одеяла в качестве покрытия сыграли ключевую роль в обвинительном заключении. Суд признал смерть ребенка случайной, но обоих родителей признали виновными в преступной небрежности, связанной с безопасностью как ребенка, так и змеи по кличке Джипси, которая страдала от недоедания и весила значительно ниже нормы. Мать Джерен Хэр выступила свидетелем обвинения, заявив, что неоднократно предупреждала пару о риске содержания змеи вблизи маленькой дочери и даже предлагала взять питона к себе, чтобы обеспечить ему более подходящие условия содержания. В США произошла трагедия, которая потрясла общественность. Женщина из Арканзаса завела 50 дворняжек и вскоре скончалась от осложнений, вызванных гепатитом С. Врачи, узнав о диагнозе, посоветовали ей уменьшить стаю и избавиться от собак. Но было поздно. Когда женщина умерла, собаки стали питаться ее телом. К моменту приезда властей собаки стали злыми и не подпускали никого к трейлеру с телом. Власти стали волноваться о том, что псы могут переносить гепатит. Местные депутаты и ветеринары начали работу над этим вопросом, но, к несчастью, одного ветеринара укусили, и власть пошла на более радикальные меры. В итоге было застрелено 27 собак, и тело женщины, наконец, смогли захоронить.
В американском штате Небраска проживавший в частном доме мужчина внезапно скончался. Рядом с ним на протяжении нескольких лет жили два милых мопса по имени Гарри и Салли. Так как хозяин жил один и, видимо, практически ни с кем не общался и не имел родственников, кто его не искал. Спустя несколько недель его обнаружила полиция наполовину съеденным своими собственными питомцами. Собаки настолько оголодали, что начали поедать труп мужчины. Собаки и дальше бы продолжали объедать своего хозяина, если бы его не обнаружили полицейские. В 2010 году произошла трагическая история, которая потрясла многих людей. Герберт Уолден ухаживал за своей тяжелобольной матерью, но и сам нуждался в присмотре после сердечного приступа. В один из дней мужчина скончался, а вскоре умерла и его мать. Их дом был окружен множеством кошек, которых привлекал скопившийся мусор. Когда тела умерших были обнаружены, рядом с ними нашли трупы собаки и 3 кошек. Котов было так много, что они начали поедать трупы. До сих пор неизвестно, были ли эти кошки домашними питомцами, или их привлек запах мусора. В любом случае, всех кошек отправили в местный приют. Однажды вечером владелец свинофермы из Орегона отправился кормить своих поросят, но так и не вернулся обратно. Спустя несколько тревожных часов его семья обнаружила лишь фрагменты тела и очки в загоне для свиней. Большая часть его останков была поглощена животными. Примечательно, что это не первое столкновение Гартнера с агрессивным поведением свиней. Ранее одна из них уже нападала на него. Адвокатам пришлось строить гипотезы о причинах трагедии. Возможно, у мужчины произошел сердечный приступ, либо свиньи сбили его с ног и начали поедать. Случившееся казалось невероятным, ведь обычно домашние свиньи не проявляют агрессии. Тем не менее, весомый фактор мог сыграть роль. Свинья, причастная к трагедии, весила вдвое больше обычной массы, около 1323 фунтов. Гарнеру было 69 лет на момент его гибели. Сандра Гарольд, подруга Чарли Нэш, решила завести необычного питомца – огромного шимпанзе. Однажды ей не удалось вернуть животное в клетку, и она обратилась за помощью к своей подруге. Однако все пошло совсем не так, как планировалось. Разъяренный шимпанзе по имени Трэвис набросился на Чарлу, сильно повредив ее лицо. Восстановление после травмы заняло у Чарлы целый год. Несмотря на 30-летнюю дружбу, обе женщины подали друг на друга судебные иски. Впоследствии владелица шимпанзе ушла из жизни. Полиция, прибывшая на место происшествия, обнаружила разбросанные по всему дому оторванные пальцы жертвы, напоминающие мясо, прошедшее через мясорубку. Этот случай вновь напомнил всем, насколько опасно пытаться приручить дикое животное. Казуар считается одной из самых опасных птиц на планете. Эта крупная птица, ростом с взрослого человека, обладает мощными ногами с острыми 4-дюймовыми когтями. Один удар этой птицы может оказаться смертельным для человека. Несмотря на это, некоторые любители экзотики содержат казуаров у себя дома. В 2019 году в штате Флорида произошел трагический инцидент с участием одного из таких заводчиков – 75-летнего мужчины. Согласно данным полиции, он случайно упал на землю, после чего был мгновенно атакован своим опасным питомцем. Ситуация стала критической сразу же, так как казуары способны развивать скорость до 31 мили в час 50 км в час и прыгать на высоту до 7 футов. Этот случай далеко не единственный, когда нападения казуаров становились темой новостей. Например, в 2012 году в Австралии птица гнала мужчину к скале над водой, а затем сбила его ударом в спину. К счастью, человек остался жив, получив лишь несколько ушибов и порвав одежду. В январе 2019 года в Индонезии произошла трагедия. Женщина по имени Дизи Туво упала в вольер, где находился крокодил по прозвищу Мэри. Туво была владелицей косметического производства, однако причина содержания крокодила на территории лаборатории осталась неизвестной. Возможно, его держали как домашнего питомца. Когда нашли тело женщины, большая часть ее тела уже была съедена хищником. Чтобы обезвредить и захватить крокодила, пришлось привлечь полицию, армию и службу охраны природы. Операция заняла около 3 часов и потребовала участия десятков специалистов. После поимки Мэри был перевезен в реабилитационный центр для диких животных. Исследователи, анализируя причины агрессивного поведения животных, пришли к выводу, что главной причиной подобных инцидентов является недостаточное питание или полное его отсутствие. Длительное голодание приводит к истощению организма, и животное начинает воспринимать любое живое существо как потенциальную добычу. А я, друзья, хочу сделать вам интересное предложение. У
у вас есть уникальная возможность стать частью нашей команды. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском, английском и других языках. Или же пишите интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите в нашего телеграм-бота, ссылка в описании. А на сегодня это все. Спасибо за просмотр.